Я хочу выразить всем благодарность за то, что все-таки мы наполнили комиссии, были наши и члены комиссии, были наблюдатели, были у нас кандидаты в депутаты в городе Донецке. Все пять округов у нас были выставлены кандидаты, и каждый работал Второе, чтобы что у нас была как бы, такая договоренность, то, что другие годы такого не было, у нас была коалиция в основном с политической партией Фронтсмин, еще с другими партиями. И я хочу сказать, что мы проверяли себя, ну так говорится, где у нас слабые места, где сильные. Я хочу сказать, что выборы, еще по итогам выборов в парламент, что принесли результаты такие, что если мы эти результаты сохраним, то мы можем в городе Донецке в будущих выборах местной советы везде иметь своих депутатов. На всех уровнях района и в городе Донецке. Это реально. То есть мы можем, если мы отстоим и сохраним, а возможно приумножим, то у нас могут быть от двух и более депутатов проехать Я хотел это обратить внимание. Также городская э, организация участвовала, э, я так перечислил, может быть, здесь выступающие дополняют еще, кто желает выступить участвовала в сборах подписи. Мы знаем, что это период, который наш мир находится в тюрьме, в поддержка освобождения Юлии Владимировны и с времени Константин Владимирович, областной исполняющий обязанности области председатель, тоже попал в места заключения. Мы тоже в этом участвовали и участвовали в митингах и протестах о том, что наши лидеры незаконно находятся в заключении. Еще один момент. Прошли большие акции «Вставай Украина». Я хочу напомнить. И довольно большая группа Донецка. Вот здесь на фотографиях это город Донецк, а вот там есть на выходе. Есть большие фотографии, где мы участвовали в Киеве. И Донецкая делегация вызвала большой фурор. у журналистов я не ожидал. Ни одну делегацию так не снимали активно, как город Донецк. Кто-то здесь тоже были присутствующие, я знаю. Мы были приятно удивлены. И особенно 31 мая было большое, большое мероприятие Вставай Украины в городе Донецк. Я еще раз благодарен, что мы подключились, пригласили людей наших, друзей, знакомых, не только партийцев. И все-таки власти, даже местные не верили, что мы проведем вот такую вот акцию в Донецке. Ездили наши группы за этот период людей в Харьков там, где в больнице находится наша лидер Юлия в поддержку проводили акции, митинги, встречи и перед, также перед тюрьмой.